Добрый денечек всем. У нас холодно, я опять в зимней куртке. Мы собрались и ветрено. Собрались с Софьей ехать в центр. В общем, там какой-то праздник будет. Сейчас поедем. Ну вот. 3 градуса тепла у нас всего лишь. Морозов не было. Сейчас покажу. Цветочки здесь стоят. Даже земля он подсыхает. Всю ночь дождь шел. Тут вроде тоже все на месте. Ничего не улетело. Вот. Но ветер сильный. Сильный ветер. Как говорить, виноград закрыт. Вот. Вчера мы ходили с Сережей, закрывали ночью его. Цветы тоже все стоят. То есть именно морозов, заморозков не было. И это радует. Но обещают теперь уже прогноз, то что до Крымска дойдет 2 апреля. Ой, я надеюсь, может нас минует все-таки. Ну что, мы едем. Продолжает у нас все цвести. Вот такие невесты стоят. Все белые-белые. Стройка везде идет. Район расширяется, растет. Дома все строят и строят. Люди все приезжают и приезжают. В принципе, это и радует, когда все-таки есть народ. Это вообще здорово. Комфортно жить. И здесь все добрые, все хорошие люди. Вот. Все, едем. Уже дорога подсыхает. В сравнении с той дорогой, когда мы вчера с Софьей тут месили грязь. Вот, пожалуйста, она уже вся подсохла. Так, бортовик показывает 7 градусов. Тучи висят. Но холодно. Ветер такой прям дар-дар-дар. Очень холодно. Софья, это у нас не здоровалась. Тут привет. Все, едем. Вот так вот все белое. Вот вчера мы с Софьей гуляли, было пасмурно. А сегодня солнышко вышло, и смотрите, все белое. Какие облака! Облака, да. Классно вообще. А впереди на горизонте горы. И они чистые-чистые. Детский садик. Какой веселый. Аж солнце улыбается, да. И облака. Что-то у меня панель задребезжала. Что-то ей не нравится. Так вот строятся высотные дома. А здесь у нас вот в том доме живут бывшие воронежцы. Саша, Марина и папа Саша, привет вам. Привет, от Софьи. Да, у них канал «Жизнь на море» есть. Так, едем. Сейчас там на светофоре. Идем в машине. Софья сходила на концерт. Да, и в парк. Да, понравилось, Софья? Да. Холодно, да, Соф? Вообще, ой, ветер какой. Ой, дышать прям невозможно. Ой, ветрище. Кто там мотоциклы какие-то гоняют, видать, что-то там, шоу какое-то. Все, идем к машине, где там машина у нас стоит. Вот, как всегда, волосы. Давай руку. Переходим. Ой, холодно на юге. Зима пришла. Где-то даже снег выпал. Так. Такой огромный ассортимент масла я вообще нигде не видел. Очень много. Какого только нет. А нам надо с запахом масла. Злато по акции. 99 рублей всего лишь. Надо взять пока по акции. Набрала я риса. А то говорят же, подорожает. В общем, какого только не набрала. И такого, и самого дешевого. Рис мы любим. Вот. И такой был по 57 рублей. И в общем, и по 80 рублей, и по 90. Какой-то тайский взяла. Ну, такой хороший вот этот рис. Пускай будет лежать у нас. Запасы. Перчатки вот такие взяла. 55 рублей всего же. Мне нравится. И Софье нравятся такие перчаточки по акции. Так, оливки мои.
Фитоверм взяла, что-то 39 рублей. И еще вот посадить. Вот это что-то такое, не знаю. Чабер. Шалфей. Чабер. И вот такое вот взяла. Посажу все. Софья приехала голодная. Я пока тут раскладываю, с мамой болтаю, разговариваю. Софья уже себе тут вон наделала сыр, колбасу, яичко. Да, Софья? Угу. Молодец. О, как. И кошку Одна уже глаз. накормила. Вот так у нас интересно. Дымка всегда куда-нибудь залезает, садится. Да? Да, да. Дымочка, привет. Скажи мяу. Здоровайся, Дым. Дым. Сейчас что-то у нас будет. В Новороссийске снег идет. Вот такое надвигается на нас. Вот это холод вообще. Очень холодно. 3 градуса, 2 градуса. Мы полетели за Сережей. Очень холодно. Вот это все черное. Виноград укрыт. Ливанет, не ливанет. Какой дождь. Вообще. Ну что, друзья, с Богом мы поехали. Это Андрей. Андрей, да. Вообще, что творится? Рысть. Черным черно. Ой, куда мы едем? Вот в это? Я надеюсь, там не снег, не град. Страшно. Смотрите, ну просто вообще страшно. Реально. Друзья, просто резко холодно стало. Вот там что творится, это просто не описать. Что там сзади еще нас чернота идет. Тут возле речки. Ну, сейчас посмотрим, чем это все закончится. Интересно даже самой. Горы, половина горы закрыта, их не видно. Походу валит снег. Это, конечно, очень завораживает, красиво. Ну и знаете, в то же время это очень-очень страшно. Такие тучи, они, я не знаю, в Казани, в Татарстане я такие тучи не видела. Я тоже. Здесь они просто Пострашнее. могучие. Да. Могучие просто. В итоге это дождь. Сейчас мы едем по трассе, снега, по крайней мере, нет. Там просвет. Но мы едем прям в черноту. Не знаю, что там. Сейчас узнаем. Дождик, дождик, кап-кап-кап. Мокрые дорожки. А там уже просвет. Там темнота. Ой, так это снег. Дождь со снегом. Софья, дождь со снегом идет. Где? У нас здесь. Это снег, мокрый снег идет. Значит, там тоже. Вон, открой окно и на ручку тебе будет снег падать. Снег с Новороссийска пришел к нам. Мокрый снег. Дорога, прям мокрый снег. Блин, а многие уже на летней резине. Все крадутся, там все черное.